Арсенал выиграет от кидания. мимо. Вот теперь спешка появляется при 1-0. Ну, первый период, первый период. Снежинский влад. Игорь Назаров. Вот так можно пропасовать, прокидать и три периода. Ну, в футболе это точно, но ну, в хоккее, если явное преимущество, ну, из ста, из ста китков, ну, залетит одна, ну, история знает. Вот бы подержать шайбу, отлично, отлично, не спеши, не спеши, не обострять, ну, ну что это такое, ну, Никита, типа, в какую сторону, Поддержите ну, подержите шайбу. Увага, Николай! Святослав. Хрилина, ван минус, ван минус. До конца первого периода. Роман, боже мой! За 47 секунд Святослав Паладюк с передачи Романа. С передачи Романа Музыченко номер 31. Шайбу забрасывает. Святослав Паладюк. Вау! 31-й передачу, 8-й. Святослав заправляет номер в шорты, поэтому хотелось бы красиво, как положено, по книжке объявить. И автора шайбы также. 2-0. 2-0. Мегамол попереду. Вау! Ну арсенал, ну это, это что-то. Диадема потирает ручки. И тирас тоже. Ну там даже по раскладу, даже по раскладу. Даже с параской Ну и диадема выиграет. Так, и что получается? Вот это. Но зачем ждать и зависеть от кого-то, да? 15 секунд это что-то. 2-0. Ну, один это мало. 2-0 это немного. Но если 3 будет... 2 секунды. И луна и сирена. Первый период. 2-0. Лид починемо. И глянуть чат.